Всем привет! И новая тема. Скрипишь ли ты зубами? А может быть, скрипит кто-то, лежащий рядом? Если вы смотрели видео и у вас появились вопросы, либо, возможно, вы со мной не согласны, то обязательно не забудьте оставить свой комментарий. Я обязательно вам отвечу. Обязательно подпишитесь на наш канал. Это видео только для тебя. Потому что я хочу, чтобы ты был здоровее и улыбался шире. На самом деле я бы хотел об этом сказать чуть поподробнее и начать с детства. Многие наши дети скрипят зубами, и мы слышим, что это происходит у них, и мы переживаем. И начитавшись кучу литературы, послушав непонятно каких-то врачей, которые в принципе в этом не разбирались, но также оказались заложниками мифов неправильной литературы, нам скажут, что это глисты, и мы начинаем бегать и водить детей на всякие анализы, собирая их какашки. Некоторые скажут, что это проблемы с сердцем. Пруфов, конечно же, не будет. Наверное, злые духи удалили запись. И мы начинаем в панике бегать к кардиологам, проверять всякие ЭКГ и думать: Господи, спаси ребенка. Остановитесь! На самом деле это не так. Не стоит мучить своего ребенка и водить его по всяким кабинетам. Скрежет зубами у ребенка, чтобы вы просто понимали, это естественный, зачастую и нормальный процесс развития. Когда ребенок растет, а мы уже говорили об этом в прошлом видео, его лицевой скелет развивается. Это часть верхняя и нижняя челюсть. И язык, который обязан при глотании и в покое находиться наверху и давить на небо, расширяя его, зачастую этого не делает. Потому что наши дети дышат ртом, и язык ложится вниз. Тогда эту функцию начинают выполнять жевательные мышцы, стискивая зубы, чтобы раздвинуть, расширить пределы верхней челюсти. Это естественный процесс выживания наших детей, чтобы и вправду быть красивее и здоровее. И также тем самым перераспределить, так скажем, давление между пазухами носа, уха и верхней челюсти. Та-да! Поэтому, если вы слышите, что ваши дети скрипят зубами, обратитесь к стоматологу, потому что основную причину я вам рассказал. А совсем еще есть и маленькая причина. Это также психоэмоциональное их состояние. Состояние психологическое в семье, в школе, в садике, во дворе, где угодно. Возможно, стоит либо нам, с вами как родителям, либо специалистам просто с ним поговорить. И в принципе решить эту проблему. Опа! Порядочек, без паники. Вдох, выдох. На сегодняшний день, если мой ребенок скрипит зубами, я не буду сильно переживать. Но я больше обращу внимание, как он дышит. Постараюсь сделать все, чтобы все-таки он поставил правильно свой язык. Но иногда бывают случаи, когда зубки так сильно стираются даже у ребенка, и те же самые молочные, что мы вынуждены сделать какое-то препятствие между зубами. Для этого есть специальные капы, которые также параллельно помогут и поставить язык, и сделают некую преграду, силиконовую преграду между зубами, и он будет счастлив. Нужно не бросать наших детей в кабинеты. Нужно заниматься ими отчасти самим дома, вместе со стоматологом. Итак, теперь взрослый человек. Что делать с ним? Ух, как все закручивается. Он что, теперь тоже развивает это небо? Он что, тоже хочет его расширить? Нет. Нет, я думаю, что уже расширять там нечего. Уже более-менее все стало стабильным. Теперь для нас стискивание, скрежет зубами – это такой называемый стресс-менеджмент. Люди, которые стероидного типа, активные, импульсивные, либо сложно переносящие стресс, возможно, смерть близких, возможно, проблемы на работе, в семье, все что угодно. Система так сложена человека, что первый, кто воспринимает стресс и отдает эту энергию, это именно жевательная система. И полностью вылечить так называемый брукс, то есть стискивание и микродвижение зубами, особенно ночью, невозможно, потому что это часть нормы. На самом деле, если, как говорят немцы, перевести дословно с немецкого, если вылечить бруксизм, то будет гастрит. Так, объясни. В любом случае какой-то орган или мышца перейдет их функцию и будет реагировать так же, как и жевательная система. На самом деле есть скрежет, который мы не слышим,
а есть, которые слышат окружающие. Итак, что же должен сделать стоматолог? Он должен понять, приводит ли к проблеме на зубах данный скрежет или нет. Если приводит, нужно порекомендовать ему капу, индивидуальную капу, как некий барьер, либо защита реставрации, все что угодно. Лучше стирать ее. Она не так дорого стоит, ее не жалко. Если же это не так на самом деле проблема является для пациента, и врач понял, что это и не проблема для жевательной системы, да не стоит с ней бороться. Как мне с этим жить теперь? Возможно, просто стоит заняться самоорганизацией, чуть-чуть помочь самому себе и успокоиться. Но иногда бывают такие ситуации, когда и капа, в принципе, сильно не помогает. Она стирается, утрируя, за 2 дня. И, в принципе, пациент уже и не готов сам с собой справиться. То тогда и у врача, стоматолога, как и в помощи к неврологу, есть препараты ботулопротеина, это диспорт, ботокс, все другие подобные препараты, которые вкалываются в жевательные мышцы и, в принципе, успокаивают ее. Не стоит бояться ботокса. Не стоит бояться диспорта. Это все доказано научно, это безопасно. Через 24 часа выйдет все с мочой, не задерживаясь ни в одном органе. Это реально работает. Я это даже делал и себе. Поэтому с большой уверенностью вам говорю, я жив. О, спасибо, что вовремя предупредил. На самом деле, стираемость – это проблема, с которой борется сейчас весь мир. Мы знаем, как с ней бороться здесь, в России, в Владивостоке. Теперь знаете и вы. Но обратите внимание, что подумать, на что обратить свое внимание, когда вы просыпаетесь. Когда я просыпаюсь, у меня начинаются некие тяжести в мышцах. Тяжести здесь, хочется потрогать, помять, ощущение, что я не выспался. Вот тогда, даже если никто с вами рядом и не спит, а если спит и не слышит, стоит обратить внимание, что да, я стискиваю зубы, и это уже проблема для моих мышц. Пожалуйста, можно перестать так делать? Тогда вот вам маркер для того, чтобы обратиться самостоятельно к стоматологу. Есть 2 формы стискивания зубов. Одна форма, когда мы стискиваем и двигаем, и возникает скрежет звук, но может и без звука. А другая форма называется клинч, или пациенты-клинчеры, когда просто стискивают и давят. Таким пациентом являюсь и я. Поэтому я ношу иногда капы на ночь, чтобы в принципе сделать себе свободу, комфорт для мышц. Потому что я иногда проснулся и увидел, что клык мой сколот. На самом деле это так и происходит у всех и у вас. И реставрации, которые зачастую мы делаем вам, также подвержены воздействию повышенному усилию работы мышц. Теперь вы знаете намного больше, чем несколько минут назад. Будьте здоровы. Всем пока. Обязательно переходите по ссылке под видео на наш сайт. Там я сделал все, чтобы раскрыть самые интересные для тебя темы. Обратите внимание на экран. Там появились новые полезные для вас видео. Если это видео вам понравилось, обязательно поставьте нам лайк и поделитесь со своими друзьями и близкими.